Сергей Александрович Есенин, этой грусти теперь не рассыпать. Этой грусти теперь не рассыпать звонким смехом далеких лет. Отцвела моя белая липа, отзвенел соловьиный рассвет. Для меня было все тогда новым, много в сердце теснилось чувств, а теперь даже нежное слово горьким плодом срывается с уст. И знакомые взору просторы уж не так под луной хороши. Буераки, пеньки, косогоры обветчали русскую ширь. Нездоровое, хилое, низкое, водянистая серая гладь. Это все мне родное и близкое. Отчего так легко зарыдать? Покосившаяся избенка, плач овсы, и вдали на ветру машет тощим хвостом лошаденка, заглядевшись в неласковый пруд. Это все, что зовем мы родиной, это все, отчего на ней пьют и плачут в окно с непогодиной, дожидаясь улыбчивых дней. Потому никому не рассыпать эту грусть смехом ранних лет. Отцвела моя белая липа, отзвенел соловьиный рассвет.